Кондратий Рылеев. Смерть Ермака. Ревела буря, дождь шумел, во мраке молнии летали, беспрерывно гром гремел, и ветры в дебрях бушевали. Ко славе страсти и душа в стране суровой и угрюмой, на диком бреге Иртыша сидел Ермак, объятый думой. Товарищи его трудов, побед и громозвучной славы среди раскинутых шатров беспечно спали близ дубравы. О, спите, спите, мнил герой, друзья, под бурею ревущей, с рассветом глаз раздаст самой на славу или на смерть зовущий. Вам нужен отдых, сладкий сон и в бурю храбрых успокоит. В мечтах напомнит славу он и силы ратников удвоит. Кто жизни не щадил своей, в разбоях злато добывая, тот думать будет ли о ней, за Русь святую погибая. Своей и вражьей кровью смыв все преступления буйной жизни, и за победы заслужив благословение отчизны. Нам смерть не может быть страшна. Своё мы дело совершили. Сибирь царю покорена, и мы не праздно в мире жили. Но роковой его удел уже сидел с героем рядом и с сожалением глядел на жертву любопытным взглядом. Ревела буря, дождь шумел, во мраке молнии летали, бесперерывно гром гремел, и ветры в дебрях бушевали. Иртыш кипел в крутых брегах, вздымались седые волны и рассыпались с ревом в прах, бия берег казачьи челны. С вождем покой в объятиях сна дружина храбрая вкушала. С Кучумом буря лишь одна на их погибель не дремала. Страшась вступить с героем в бой, Кучум к шатрам, как тать презренный, прокрался тайною тропой, татар толпами окруженный. Мечи сверкнули в их руках, и окровавилась долина, и пала грозная в боях, не обнажив мечей, дружина. Ермак воспрянул ото сна, и гибель зря стремится в волны. Душа отвагою полна, но далеко от брега челны. Иртыш волнуется сильней. Ермак все силы напрягает и мощной рукой своей валы седые рассекает. Плывет уж близко челнока, но сила руку
уступила. И, закипев страшней, река героя с шумом поглотила. Лишившись сил богатыря бороться с ярой волною, тяжелый панцирь, дар царя, стал гибели его виною. Ревела буря. Вдруг луной иртыш кипящий серебрился, и труп, извергнутый волной, в броне медяной озарился. Носились тучи, дождь шумел, и молнии еще сверкали, и гром вдали еще гремел, и ветры в дебрях бушевали.